Визначна подія для спортивного Миколаєва. Муніципальний футбольний клуб вийшов до півфіналу Кубку України. Миколаївські творчі особистості, натхнені досягненнями спортсменів, написали та присвятили пісню футбольній команді міста. 1969 год Кубок Советського Союза по футболу команда судостроїтель Ніколаїв пробилась в четвертьфінальну стадію турніру. За выход в полуфинал Николаевцы встретились с обладателем почетного трофея Московским торпедо, в составе которого играли звезды отечественного футбола во главе с легендарным Эдуардом Стрельцовым. На столичном стадионе Лужники Карабелы обыграли своих именитых соперников со счетом 2-1. Уступив в полуфинале будущему победителю кубковых баталей львовским Карпатом, наши ребята остановились в двух шагах от заветной цели. Прошло 48 лет. Апрель 2017 года. Кубок Украины по футболу. Долгих полвека болельщики ждали Этой счастливой футбольной весны Ночь корабелы в полуфинале Лучших кубковых клубов страны Непроходима наша защита Наша атака быстрая и точна Битва за кубок с футбольной элитой Знаковой станет для клуба она Два шага до почетного трофея Всего лишь два гола Когда фиаско терка, корифеи Нашим ребятам браво и хвала Два шага до почетного трофея Мы сделать их должны Становится сильнее Мы своею верою сильны В полуфинале футбольные гранды Звездный Динамо, Мастит и Шахтер Небур, конечно же, суперкоманда Будет за кубок нешуточный спор За Николаев мы дружно болеем С клубом стремимся к вершине своей если соперников всех одолеем То завоюем желанный трофей Два шага до почетного трофея Всего лишь два гола Когда фиаско терпят Нашим ребятам браво и хвала Два шага до почетного трофея Мы сделать их должны становится сильнее Мы своей верою сильны Два шага до почетного трофея Всего лишь два гола Когда фиаско аскотерка в корифеи Нашим ребятам браво и хвала до почетного трофея Мы сделать их должны Кто верит в цель, становится сильнее Мы своею верою сильны Браво, Николаев! Браво, Николаев! Браво! Браво! Ініціативна група з чотирьох осіб працювала над створенням пісні Браво Миколаєв близько двох тижнів. Автор слів Сергій Розум'як. Ідея виникла спонтанно, і чоловік одразу захопився нею. На текста я працював недовго. Я зробив два тексти, один текст. Я зробив такий реп реповий варіант. да, так скажем, такой, который можно просто начитывать. Ну, потом я решил и переделать текст уже, такой вариант лирический. Вот этот текст второй, вот он и есть основой песни. Далее справа за композитором. Написать музыку погодился Виктор Коваленко. Буквально там за годину написалось куплет приспев, мелодия куплета приспев, ну там правочки-переправочки туда-сюда. Ну, потом, как звичайно, Ходиш, ходиш, ага. Там якась не та нотка, от вона не дає спокою. Прийшов, переправ. По тому оранжування та зйомка відеокліпу пісня транслюватиметься на миколаївських радіостанціях і безпосередньо перед матчем. Сама гра між МФК Миколаїв та Динамо Київ відбудеться 26 квітня о 18-й. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.